weatherman a mighty cheerful bit of news. He says that the atmosphere will be more than clear, and here is the reason for his view. Swing is in the air, that swingy little thing is in the air, and every little breeze that blows is blowing troubles away. That certain swing is in the air, each thing that has the wings in the air, and even Mr. Blackbird sings like Mr. Bluebird all day. All nature seems to be in harmony more than before. Even raindrops pour in rhythm, pour rhythm, pour. Swing is in the air, that swingy little thing is in the air, and everything is okie dokie, positively okay. Всем привет! Наконец-то я закончил работу над этой Эрикой 5 и хотел записать небольшой видеообзор. Представленная видеомашинка выпущена в 1930 году и является самой ранней версией классических четырехрядных Эрик. Эрики первых моделей выходили с 910-х по 20-е годы и являлись копией легендарной трехрядной машинки Корона, выпускаемой в США. Эрика новой пятой модели выходила с 28 года и являлась принципиально новой оригинальной немецкой машинкой. Эта машинка очень маленькая и легкая для класса портативных, что приближает ее к классу дорожных машинок, но по своим эксплуатационным качествам эта маленькая машинка превосходит многие портативные машины, даже более крупные, тяжелые, поздние. Представленная видеомашинка появилась в продаже в этом году. В моем городе, в Ростове-на-Дону, стоила она 12 тысяч. Я написал продавцу, и мы сторговались, я купил ее за 8 тысяч, что за эту машинку цена, я бы сказал, максимальная, без обслуживания. Но меня привлекло, что это довольно редкая версия ранней Эрики, самая ранняя. Она еще даже не имеет привычного нам интервального рычага. Вот в виде такой штучки интервальный рычаг. И потом они уже где-то в начале 30-х сделали привычный. Итак, в июле я купил эту машинку. Начал ее реставрировать. Заменил резину вала. С механикой было изначально все в порядке. Машинка изначально была в очень хорошем состоянии. Потом стал ее перепаивать. У меня была донорская машинка торпеда, которую не удалось восстановить. И у нее был красивый мелкий шрифт. Я этот шрифт от нее отпаял и припаял на эту машинку. Много раз я выверял шрифт, чтобы было как на заводе. И вот сейчас я в редакторе вставлю фотографию шрифта, чтобы вы могли оценить то, как мне удалось ее перепаять. Здесь 43 символьные клавиши, потом уже стандартом для портативок стало 44 клавиши. Итак, рассмотрим функции машинки. Машинка обладает всеми необходимыми функциями для портативки и одной дополнительной в виде селектора цвета. Установка бумаги. Прикладываем бумагу сюда на щиток каретки, прокручиваем ее от себя, прижимаем бумагу планкой, перемещаем каретку в начало строки и можем печатать. Расположение на клавиатуре функциональных клавиш стандартное.
2 клавиши верхнего регистра, клавиша замка верхнего регистра, клавиша обратного хода, клавиша пробела, ну остальные символьные клавиши. Я, конечно же, перепаял его на современную раскладку из Цукен, чтобы можно было на ней комфортно печатать. И таким образом получился старинный раритетный экземпляр, который, тем не менее, прекрасно подходит для использования по назначению, чем я и буду заниматься. Итак, замок верхнего регистра фиксирует каретку в положении верхнего регистра для печати заглавными буквами. Клавиша обратного хода перемещает каретку на один шаг в начало строки. 2 клавиши регистра для печати заглавными буквами. На каретке находится интервальный рычаг в виде такой штучки. Мы его нажимаем, одним пальцем упираемся вот на этот выступ сзади каретки, другим пальцем этот рычаг нажимаем от себя, и вал прокручивается на определенное количество шагов. Также трехпозиционный установитель межточного интервала в виде такого колесика. Мы его проворачиваем к себе, и вместо 2 шагов вал делает 3 шага или 4 шага. И видно, что именно под такой не самый удобный интервальный рычаг разрабатывалась изначально эта машинка. И на других более поздних довоенных эриках более привычно смотрится несколько инородно. И хоть такой интервальник не самый удобный, зато работает он стабильно. В отличие от более поздних довоенных эриков. И только в модели Эрика М сделали привычный удобный интервальник, который стабильно работает, и его же повторили в самой совершенной из Эрик 10-й модели. Далее под интервальником находится рычаг свободного вращения вала. Перемещаем его к себе, и вал можно свободно вращать. Он отводит металлический ролик от зубчатого колеса вала. Рычаг свободного хода каретки двойной. Вот он справа. И слева находится, получается, в левом нижнем углу каретки. С помощью него можно свободно перемещаться по длине вала. Так, дальше. 2 пулеустановителя находятся на планке в задней части каретки. Их можно перемещать по этой планке и устанавливать левое или правое поле. Левое поле ставьте по началу строки, правое по концу листа. Далее, ручка вала здесь всего одна, она находится справа. С помощью нее можно прокручивать бумагу. Ну и дополнительная функция селектор цвета. Он находится справа от буквоводителя. Обычный режим синий индикатор. Отпечатывается первый цвет. Далее белая точка это холостой ход без ленты. И красная точка это второй цвет. В случае двухцветной ленты красный цвет. И сейчас отпечатываются символы красного цвета. Также для того, чтобы выйти за границы строки, там вот есть такой рычажок на планке поля установления, нажимаем его, получается, к себе и можно перемещаться по всей длине вала таким образом. А без этого рычажка только по длине строки. Лента при печати наматывается на одну из катушек, в данном случае на правую, и сматывается с другой катушки, в данном случае с левой катушки.
И когда лента полностью намотается на правую катушку, то сработает автоматическое переключение направления ленты. И лента будет наматываться уже на левую катушку. Перемещать направление ленты, переключать направление ленты можно, перемещая штангу вот эту влево или вправо. Соответственно, перемещая ее вправо, лента будет наматываться вправо, и перемещая влево, лента будет наматываться влево. Слева возле каретки находится замок каретки. Перемещаем каретку ровно посередине и нажимаем этот замок от себя. И каретка фиксируется в среднем положении. И можем машинку убирать в футляр. Также здесь, я думаю, сделано так преднамеренно, что каретка находится как бы посередине между символами, то есть в середине хода. И таким образом сложно нажимаются литеры, что тоже хорошо. И также каретка не перемещается и не поднимается. На этом все функции. Спасибо за просмотр. Пока.